Приветствую, друзья! Подснимем немножко вторую часть. Сборка двигателя. Саша вот уже чуть-чуть подсобрал здесь двигатель. Саша поршни и пальцы, все, шатуны собрал дома, да? Здесь собирал, да? Значит, поршни какие? Набор такой же германский, да? Да, выяснилось, что он не германский, что он китайский. Привет, скажи, друзья. Привет. Ага. Выяснилось, что он не германский, а китайский. Да. Ты узнавал, даже звонил на производство, да? Не на производство, тем, кто здесь их продает. Так. Сказали, что говорит, продал не одна сотня комплектов. То есть никто ничего не жаловался, да? Не жалуются. Значит, что сейчас сделано у нас? Собрана поршневая, да, практически? Да? Вставлена вовнутрь. Расточка сделана, да? Да, Расточка в ремонтный размер. Потом что? Шлифование плоскостей, да? да. Головки и блока. Головки и блока. Что с головкой сделали? Поменяли массосъемные колпачки. В принципе, все, да? Клапана нормальная, да? Нормально все проверили. Проверили давление? И помыли, да? Помыли двигатель. Смотрю, плиту не мыли. Плиту помыли и крышку, да? Ага. Сколько эта работа стала? Ой, все. Без поршней? Без поршней. Ага. Форсунки Саша вкрутил. Какие-то проблемы с вами были? Нет? Опять надо было к токарю доехать? Ну да. Отличная проблема. Ну как это проблема? Ага, ну понятно. Неизбежность. То есть форсунки стоят около 7000, да, вот эти вот? Форсунки в этот раз поставили от следующего двигателя Нюшного, от Sportage. G4NA, который с 2017 года пошел. Вот они все. Смотрят в сторону выпускного коллектора. Туда, где более нагревается часть поршня. Туда и прыскает. Тут в комментаторах сказал, что кто-то спросил, они просто так, что ли, льют? Нет, конечно, да, там же клапан есть. Когда давление создается, шарик открывается. Вот, кстати, машинка приехала, который делали капиталочку. Денис проехал километров 700, масло еще не менял, да? Все. Подвеску ему делали и развал схождения, соответственно. Еще раз сделали, потому что подвеску затронули. Разбитые сайлентблоки вроде у него, да, были? Передние. Саш, ну чего, под замену у нас идет масляный насос, да, по-моему? Да, масляный насос купили. Что еще? Все так-то, да? Цепи под замену, башмаки, да? Башмаки. Вот шланги пришли на теплообменник. Церата 2-литровая приедет на капиталочку. Будет делать теплообменник, а форсунки не хочет человек. С коленвалом ты что делали, Саша? Отполировали. Полировали. Все, то есть он остался таким же, да? Да. И вкладыши, естественно, заменили все, да? И эти, как их, соусные в бок-то, тоже заменили, да? Искать это. Соня, я записывать начал. У тебя, как обычно, листья в разные стороны полетели, да? Что записывать-то? Записывать видео. Еще ничего не нашел. Ищем момент затяжки. Могли бы запомнить, да. Коленвал нужно протянуть весь. И смотрим, вспоминаем момент затяжки. Снимаем на видео. Вот написано здесь момент затяжки головки блока цилиндров. Коромысел. Ну, эти верхние крыши распредвалов. Ну, верхние крышки распредвалов, правильно. Ставьте на паузу, разглядывайте. Вот поршни, кто не смотрел прошлый ремонт. Хаммер Шмидт. Типа немецкие. Вот адрес указан здесь. Фокус. Ну, на самом деле это Китай. Поршни тоже китайские. Ну, на самом деле оригинальные поршни тоже китайские, Саша правильно говорит. Вот. Но поршни вот эти неплохие, они полностью соответствуют всем требованиям. 4 проточки под клапаны, там. Форма вся та же самая, материал внушает доверие. Момент затяжки ГБЦ
Момент затяжки. 3,5, 90, 95. Сейчас. Момент затяжки шатунной шейки. Головку я Момент затяжки коренной шейки. Так, затягиваем коренные шейки. 1,5 килограмма. Второй подход 3 килограмма. И третий подход на 120 градусов. Ага. И крест-накрест, или как тут? Ну, от центра. От центра, да? От центра вправо-влево, да? Разбег идет. Сейчас было 1,5, да, Саша? Сейчас было 1,5. Сейчас 3, да? От центра. Чик. Динамометрический ключ обязательно должен быть. Чик. Чик. Угу. И сейчас 120 градусов, опять же, от центра. Можно уже не ключом, да, желательно, чтобы не ломать его, Ну, да? вообще, да, лучше не ключом. Так-то существуют приборы, чтобы на эти градусы тянуть. Мне что-то не нравится им пользоваться. Ну давай, 120 градусов теперь, опять от центра. 90, 120. И так далее. После моментов затяжки мы прокручиваем коленвал, он не должен закусывать, правильно? Да, должен вращаться без закусов плавно. Все, Не протягиваем. задевать ни за какие форсунки, все Нет, нормально, нет, щеки, нет. да? Так, теперь протягиваем шатунные шейки. Сначала, Саш, прежде чем динамометрическим ключом работать, сначала закручиваем до упора, да, простым ключом, Ну, да? просто подтянули, да. Подтянули руками даже, да, грубо говоря. Ну, неважно так, как бы, что будет. Ага, все. Так, теперь мы это у нас какие шатунные шейки, Шатунные да? шейки, да, первый прием 2 килограмма плюс 90 градусов, и все. То есть за один прием, да, второй прием 90 градусов. Да. Опять же от центра, да, идем? Да, неважно здесь. Ну, наверное, лучше от центра, в разные стороны. Неважно. Какие поставили, такие. Так, что не так? Ничего. Все нормально? Да, на 90. За раз сразу, да? 90. Почему не обязательно пользоваться, чтобы точно там, потому что допуски все равно есть, плюс-минус, ничего страшного. Ну, также проворачиваем. Всё. Если ничего не, если вращается, значит все нормально. Подкрутить надо, наверное, нет? Или ты подкрутил уже? Всё. Так, Раз. Первый проходик. И теперь 90, да? 90 градусов, да. Все. После этого проверяем опять, как вращается. Вращается хорошо. Вставляем первый цилиндр в верхнюю мертвую точку. И собираем дальше. Новый масляный насос.
Саш, дорогой насос-то? Ой, что-то там 9 с чем-то. Ну, можно дешевле заказать, но там сроки очень большие. Ну вот еще плюсом к капитальному ремонту 10 тысяч практически на масляный насос. Да? Плюс форсунки около десятки тоже, ну 7. Если все это не ставить, практически на 15-20 тысяч будет дешевле капиталка, если не менять насос. Очередному клиенту, вот этому, повезло, что не нужно шлифовать было, видите, как их, распредвалы, да, Саш? Постели распредвалов. И коленвал не нужно было ремонтировать. То есть это опять же плюс к капитальному ремонту, то есть цена становится меньше. Наверняка. Масляный-то насос оригинал, да? Да, да. Смотри-ка, вот он, Kia. Вся фигня. Так, и сюда. Перед герметиком проходятся все плоскости растворителем, обезжиривается все. Ну, не обязательно, ну, лучше, хуже не будет. Герметик хороший, можно и без него, и без растворителя. Наносит герметик Саша. Саша, сколько времени примерно прошло, вот как мы разобрали двигатель-то? 1,5 недели? Меньше? 1,5 недели. Меняем свечи зажигания, цепи. Саша ищет сейчас цепь масляного насоса. Вот башмаки нашел. Нашел? Сальники. Цепь нашли, вот. В такой коробочке. Интересной. Поставили башмаки и масляную цепь. Пришел Денис, хозяин автомобиля, вот этого, которому мы в прошлый раз делали капиталку. Поговорили мы с ним. Все нормально с двигателем. Все его устраивает. Так что все будет хорошо. Денис уехал. Все работает у него нормально, все хорошо. Сайлентблоки поменял, развал сделал. Машиной доволен. Спросил у Сани, сколько будет гарантия. Саня говорит, ну в течение года гарантия будет на двигатель. От своей работы не отказываюсь никогда. Плита закручена. Наносим герметик. Ставим поддон. Поддон на месте. Ставим сальник. Коренной сальник многие называют. Так, вот сверху перевернули. Показываю. Все цилиндрики свеженькие, новенькие. Вот поршни. 4 проточки под клапана. Поршни так вообще замечательные. Так, что здесь у нас примечательного? Сняли 2 десятки. Сама плоскость блока была горбылем. Сняли 2 десятки. Это много считается. То есть это еще раз подтверждает, что двигатель перегретый. Из головки с плоскости сняли десятку одну. Это много. Поверхность обезжирили. Здесь тоже все чистенько. Стаканчики чистенькие. Все внутренности чистенькие. Нормальное состояние, да? Вот 0,10, да? Да, десятка. Десятка. Подготавливаем все к установке головки. Новые болты. Герметик жидкий. Саша наносит герметик жидкий.
Еще раз показываю постели. Постели в хорошем состоянии, можно сказать, в отличном. Никаких потертостей нет. Чуть-чуть какие-то слабые, еле заметные глазом. Полосочки есть, конечно. Подтянули до упора от руки. Сейчас динамометрическим ключом тянем от середины, да, опять? От центра. 3,5 килограмма. И потом 2 раза по 90. Последний, да? Вот теперь также от центра по 90 каждый градусов. И так 2 раза. Сань, спецовку постирал? Чистую сегодня делал. Блин. А то вдруг мотор испачкаешь, да? Да. Надо чистую одевать потом. Ну, вот так вот примерно продолжается. Вот, в принципе, все моменты затяжки. Остальные моменты затяжки не так сильно важны. Вот, самое главное, это вот то, что мы показали. Саша подготавливает голову к установке распредвалов. Крышки распредвалов стрелками вовнутрь прикручиваются. Каждая крышка подписана, откуда она. Вот. Сначала также закручиваем от руки до упора и потом динамометрическим ключом. Момент затяжки я уже снимал в начале видео на листочках в мануале. Там 1,5 килограмма, по-моему, и еще что-то 120 градусов. Снимаю опять первый шаг. Болты М6 0,6 килограмм, болты М8 1,5 килограмма. Второй шаг. Болты М6 1,3 килограмма и М8 до 3,2 килограмма. Устанавливаем цепь. Сейчас по многочисленным просьбам покажем метки установки. Прикручиваем натяжитель. Натяжитель заряжен, взведен. Сколько? 3 зуба. Угу. Новая цепь, пожалуйста. 3 зуба почему-то, да? Рассказываем по меткам. Давай, Саш. Так, ну изначально мы установили мотор в верхнюю мертвую точку, первый цилиндр. И валы положили параллельно вот этим вот меткам друг другу, чтобы они смотрели, чтобы они были параллельно плоскости и смотрели друг на друга. А, вот метки, да? Да. Вот метка на самом... Это как класть, вал, да. То есть вал мы положили. Вот метки для опять на шестеренке. Для цепи, да. Точечка. Есть, да, вот. здесь метки эти, и на цепи меченые звенья. Медные. Да, объединенные. Ну, так. Здесь все просто. Снизу, да? Вот как снизу. Тоже точка и меч, и мечное звено. Точка вот она, да? Да. Ага. На цепи масляного насоса меток нету. На шестеренках выработки нету. Кто будет говорить, что 3 это много зубчика? То есть это проверяли все. Просто такой натяжитель может, нет? Просто наверное, нормально. И все. Это, наверное, нормально. Может быть, цепь такая. Вот разная. Ну, новая, понятно. Наносим на крышку герметик. И сальник уже на месте. Саша вставит, когда крышку прикрутит.
Крышку прикручиваем. Прокладку на клапанную крышку одевает Саша. Клапанная крышка готова к установке. Сейчас прикручиваем. После клапанной крышки устанавливаем впускной-выпускной коллектор, все датчики, все клапана, все навесное оборудование, ролики. Кстати, Саш, ролики под замену нет здесь? Нет, ролики в хорошем состоянии и помпа в хорошем состоянии. Вот. И потом будем устанавливать на автомобиль. Так, двигатель весь подготовлен, коробка прикручена, установлена. Все навесные запчасти стоят. Впускной коллектор, выпускной, помпа, термостат. Все трубки подведены, все датчики, все клапана, генератор, стартер, фильтр. Все на месте. Машинку перегнали. Сейчас корячились вот отсюда вот. Перегоняли машинку. Вот ее загнали сюда на подъемник. Потихонечку начнем сейчас операцию. Показываем катализатор. Вот на просвет. Ни одной забитой соты. Вот эта вот точка, она проходит через все соты. Ни одной забитой точки. Катализатор с одной стороны как новый. А с другой стороны, который ближе к выхлопу, он потемнее чуть-чуть. Не к выхлопу, а к выпускному коллектору. Хороший был катализатор. Ну, вот с этой стороны светлый, а с этой темный. И весь просвечивает. То есть еще ездил бы катализатор. Но клиент перестраховался. У него чуть ошибка загорелась по заднему лямбику. Ага, и он решил, да? Кто-то ему Насоветовал. Он звонил по этому поводу, спрашивал, я его код, спрашивал такой код, он говорит, не знаю, код не знаю, еще я говорю, съездите, проверьте. Вообще, говорю, я предлагал просто его посмотреть для начала, забитый, не забитый. Ну, решили, похоже, сразу вырезать и перепрошить машину. А, то есть это все буквально вот на днях было, до капиталки, да? Несколько недель назад до капиталки. Угу. Машину подняли. Сейчас будем снимать подрамник с рулевой рейкой. Ну, колеса, привода. Наконец-то подрамник откручен. Сейчас выкручиваем стяжные болты, которые не давались разъехаться, когда катали машину на руках. И уже будем подгонять стол с двигателем под подъемник, под машину. И опускать машину на стол, на двигатель. Сейчас наступает такой момент, когда нужно все идеально вымерить, чтобы двигатель вошел тютелька в тютельку с первого раза, чтобы не тыркаться туда-сюда. Стол проходит как раз между рам вот этих. Вот. И двигатель только-только проходит между полозьями подъемника. Поэтому нужно все аккуратно здесь вымерить. Сейчас будем попридержим компрессор опять, чтобы вошел двигатель, не мешать. Слева, Саш, все проходит. Слишком много. Стоп, стоп. Толкаем влево стол. Ага. Здесь хорошо. Здесь хорошо. Все. Теперь можно машинку приподнять и выкатывать стол. Стол остается, а двигатель с машиной поднимается.
Саша прикручивает компрессор кондиционера. Липучка. Нордик. Ханкок Нордик. О, резина такая. 17 225 60 R17. Ханкок Нордик. Передний привод. Я бы на передний привод купил лучше шипы. Ну, зато на липучке комфортней, тише. Если экстренных ситуаций не получается во время езды, то этой резины вполне хватает. Сам езжу на липучке, но только на полном приводе. Bridgestone Blizzard. Привода вставляем в коробку. И в ступицу. Опять же, да, повторюсь, до рестайл, до 13, до рестайл без подвесного подшипника идет. Правая ось на переднем приводе. А после рестайлинга уже даже на переднем приводе сделали подвесной подшипник. Удорожали конструкцию. А на полном приводе подвесной подшипник шел с 2010 года. На правом приводе. Приводной ремень устанавливаем. Прикручивается приемная труба глушителя. Саша ставит подрамник с рулевой рейкой. Колеса на месте, подрамник на месте прикручен, рулевая рейка прикручена, шаровая прикручена, машина на колесах. Опустили машинку, накидываем проводку и все остальное сверху. Вот уже какая машина на ремонте. Ни одной плохой машины не было. Состояние у всех машин отличное. Вот 12-й год плюс-минус машинки. Состояние салона как новое. И сиденечки. И панель приборов, и дверные панели. Единственное, вот руль у всех стертый. И рычаги вот эти вот, да. По салону тоже. Единственное место, вот где красилось, это вот правое крыло, по-моему, и бампер передний. Вот. Состояние-то идеальное у всех машин. Спортажи-то, то есть износостойкие получается. А на рынок придешь, блин, одно говно везде. По миллиону, блин. А нормальные машины-то люди вот и не хотят продавать, ремонтируют. Сверху все собрано. Снизу тоже. Ставим аккумулятор. Сейчас будем заливать масло и антифриз. Сейчас залили ровно 6 литров. Вот щуп. Тут на щупе сразу 2 метки. Минимум и максимум. Я вот, допустим, вижу, что показывает меньше половины. То есть сейчас заведем, еще по каналам разойдется. Придется еще доливать литр-полтора, это точно. Заливаем антифриз. Антифриза ушло 5 литров. Заведем опять, он подуйдет, еще надо будет доливать. А масло решили пока еще добавить. Пол-литра где-то, Саша говорит.
потому что меньше половины. Стелим тряпочку на сиденьку и заводим. Желательно повернуть ключ зажигания до заводки, чтобы адаптировалась дроссельная заслонка. Завелся, Саш. Работает. Давай руку. С очередным почином. Поздравляю. Со вчерашним днем рождения и с очередным почином. Все работает. Доливаем масло. Сейчас стекет, дольем масло и уже заводим для того, чтобы пока не прогреется, да? Проверяем масло. Так, ну вот 6,5 литров залили, меньше минимума. Меньше минимума. Ничего себе, Чуть-чуть, ушло в чуть-чуть каналы. меньше. Вот отсюда, блин, и 8 литров получается. Покажи хоть. Вот. Если сфокусируется, конечно. Ага, Вот все, на пальцем. буковке L. Ничего себе. То есть еще литр войдет. Ждем еще, чтобы подстекло масло, чтобы точнее посмотреть, сколько. Еще раз проверяем Ну, на минимуме масла. на минимуме. Ну все, давай доливаем до максимума. Что еще? Пол-литра дольем. Будет у нас 7. Еще раз перепроверяем. Уже 7 литров залито, да? Да, 7 литров залито. Ну, где-то середина, чуть пониже. Сейчас еще раз глянем. Ну да, ниже середины. Ну, если видно, то видно. Я фокус плохой. Я думаю, что можно залить еще пол-литра. Это будет 7. Давайте, ну, не пол, давайте поменьше зальем. 7,5 будет, да? Нет, Это 8 же будет. грамм 300 зальем. Да, 300 грамм залили, еще будет 7,3. 7,3. Я думаю, что сейчас уже все. Я думаю, что хватит. Включил. Заводим второй раз. Все работает. Все отлично. Сейчас посмотрим снизу течи. Все перепроверим. Опустили машинку, снизу все посмотрели, послушали. Ничего не течет. В принципе, все прогрелось. Все переработалось. Только форсуночки шелестят. Машинка работает, Саша разбирается с ценником. Сейчас скажем все. Пахнет от машинки здорово, потому что перепрошита на Евро-2. Выхлоп-то у нее такой хороший. Глазки-то режет. Выгоняем машинку на улицу, дышать невозможно. Пускай там поработает, попротирается. Отряд корейских тачек. В очередь, в очередь. Красивая машина, все равно Sportage 3. Что бы кто ни говорил. Говнотачка, говнотачка. А варианты какие еще? Япония. Каска. Обслуживание слишком дорогое. Угоняемое. Не знаю. Саша сейчас проедется, посмотрит. Машинка горячая, прогрелась, никаких лишних шумов не появилось. Все притерлось, двигатель стал работать еще тише. Сейчас выедет на дорогу. Едет.
возвращается. Все нормально? Все нормально, говорит. Одерни капот. Тишина. Саша трудится над ценником. Составляет смету. Все расписано как следует. Значит, получается у нас 73 тысячи рублей без развала и без масел с антифризами. Вот, если их прибавить, то получается 81 тысяча. Это без масляного насоса. Прибавляем сюда масляный насос 9600 и общая сумма 90 600 рублей. Вот. Не забываем, что не всем придется менять масляный насос. Поэтому где-то средняя сумма получается 80 тысяч с маслами, с регулировками углов. Вот так вот. Все вроде, да? Все. Ну, все. Всем пока. До новых встреч. До новых встреч.